Алексей. Спасибо, Надежда Моисеевна. К сожалению, ко мне не стоит обращаться на якутском языке, но тем не менее я очень радею за то, что делают коллеги в Едином ресурсном центре, и хочется быть, правда, максимальным за это короткое количество дней полезным для вас. Вот, времени у нас сейчас тоже для эфира немного, да, там осталось буквально уже каких-то 40 минут. Во-первых, есть чат, поэтому аудитория смотрящих, да, сегодняшний вебинар, она очень пестрая, она очень разная. Я понимаю, что среди вас уже есть очень успешные лидеры, и те, кто только начинает, есть организаторы вообще, да, процесса популяризации соцпроектирования, чиновники местные. Поэтому вот если есть какие-то аспекты, вопросы, которые нужно затронуть, осветить, есть какие-то конкретные, да, пожелания, о чем бы нам быстро поговорить, то, пожалуйста, пишите в чат, мы будем оперативно на это реагировать. Вот, коллеги просили немного отвлечь вас от фонда президентских грантов, да, я понимаю, что есть очень много ресурсов, и зачастую, опять-таки, как мы ищем ресурсы, начиная с себя, потом ближний круг, знакомые, друзья, коллеги, сотрудники, затем местная администрация, да, потом выходим на административный ресурс, например, региона, и в самую последнюю очередь мы те затраты, которые невозможно закрыть партнерами, уже отражаем в смете, потому что вот кроме того, как за деньги эти товары и услуги не купить. Когда мы другим образом выстраиваем политику построения сметы, и эксперты, и коллеги всегда это видят, когда ты приходишь и продаешь как социальный заказ свой проект. Это сразу из сметы видно. А когда проработаны вот эти вот 3 круга, да, то тогда социальная значимость вашего проекта уже из сметы, она становится более острой, более четкой, потому что понятно, что социальный проект, он органично выстраивает социальные связи. И социальному проекту, который не про деньги, как сфера задачи, а про решение острой социальной проблемы, хочется помогать всем. Соседям, друзьям, коллегам, администрации, муниципалам, руководителям региона и вообще экспертам и друзьям, партнерам со всей страны. Собачкам и кошечкам. Конечно, поэтому вот он потому и социальный проект, потому что в его основе лежит человеческий фактор. Вот. Сегодня просили коллеги намекнуть еще про конкурс Росмолодежи, который тоже является федеральным, он крупный, с очень большим бюджетом. Вот. Основные 2 вектора конкурса Росмолодежи, проекты, которые поддерживает Федеральное агентство по делам молодежи, это проекты, направленные на демонстрацию возможностей саморазвития молодежи и вовлечение молодежи в социальные практики. Социальные практики – это все, что достигает социального эффекта. Любая деятельность, социально-культурное, волонтерство, неважно. Вот. Есть небольшой ролик, вдохновляющий от Росмолодежи, он не нов, но, возможно, вы его не видели, давайте очень быстро посмотрим. Я знаю, у тебя есть мечта, идея, которая принесет пользу обществу, или проект, которым ты готов помочь стране, но нет средств на реализацию. Прими участие в грантовом конкурсе молодежных инициатив. Осуществи задуманное и раскрой свой потенциал. Докажи, что именно твой проект заслуживает поддержки, и получи ее от государства. Грантовый конкурс проходит в 2 форматах – очном и заочном. В чем отличие? Заочная форма предполагает оценку проекта экспертами на основе представленной онлайн-заявки. Очная форма – это защита проекта перед экспертной комиссией на одном из молодежных форумов. В 2019 году конкурс представлен в 9 направлениях: студенческие инициативы, добровольчество, развитие социальных лифтов, инициативы творческой молодежи, патриотическое воспитание, спорт, ЗОЖ, туризм, укрепление семейных ценностей, профилактика негативных проявлений в молодежной среде и межнациональное взаимодействие, молодежные медиа. Выбирай подходящее и готовься к конкурсу. Что необходимо для участия? Пройти регистрацию на сайте АИС «Молодежь России», загрузить свой проект на сайт, зарегистрироваться на один из форумов. Не забудь подтвердить участие в очной защите проекта. Полдела сделано. Далее тебе нужно отправиться на выбранный форум и презентовать там свой проект.
Экспертная комиссия грантового конкурса его оценит и вынесет решение. В комиссию входят общественные деятели, творческие работники, представители вузов, государственных учреждений и крупных коммерческих организаций. Проекты, соответствующие критериям отбора и положительно оцененные экспертами, получат грантовую поддержку Федерального агентства по делам молодежи. Не упусти свой шанс, оставь заявку прямо сейчас. Пусть твоя полезная идея, мечта, проект воплотится в жизнь. Просто сделай это. Ну вот это в общем, да, для понимания формата работы Росмолодежи. Я прошу презентацию вывести на экран. Наверняка вы все слышали большие, да, федеральные новости в контексте изменения больших, да, в молодежной политике Российской Федерации, в связи с тем, что вышел новый федеральный закон, долгожданный о молодежной политике. В связи с этим нормативная база вообще молодежной политики, она меняется и в регионах под федеральный закон, но в связи с этим и положение о конкурсе, всероссийском конкурсе молодежных проектов Росмолодежи, это положение тоже будет меняться в связи с новым законодательством. Поэтому вот на сегодняшний день информации, которую мы могли бы там разослать, да, поделиться с вами от лица Росмолодежи, утвержденной нету. Это связано с тем, что претерпевает изменения весь процесс проведения этого конкурса. И сейчас объявлен набор нового состава экспертов вот этого всероссийского конкурса молодежных проектов. После этого появится положение о новом конкурсе, будут объявлены сроки. Поэтому та информация, о которой я сегодня говорю, это информация общая, информация, ну, грубо говоря, сегодняшнего дня и презентация сегодняшнего дня. Но уже буквально завтра, послезавтра, на следующей неделе это все может поменяться и уже облечь более конкретные формы. Сегодня я даже не смогу, со слов Росмолодежи, вам назвать точный возраст участников конкурса. Все предыдущие годы Росмолодежь поддерживала проекты ребят от 14 до 30 лет. На форумах это было обычно моложе, да, но заочный конкурс был до 30. Вот. Сохранится ли возраст до 30 лет в этом году, на 100% сказать невозможно. Возможно, учитывая поправку в федеральном законе, это будет 35. Не могу ничего сказать. Следующий слайд, пожалуйста. Вот, чтобы вы вдохновились, да, мы чуть-чуть посмотрим, что происходило с этим конкурсом в 2020 году, каковы итоги. По формату, как было уже сказано в ролике, в рамках конкурсов Росмолодежи проходит конкурс для вузов, и это большие, так сказать, гранты на реализацию проектов вузами. И мы знаем, что у Якутского вуза есть такой опыт. Это конкурс для молодежных общественных объединений. И самое важное, это заочный конкурс для физических лиц. Соответственно, без регистрации НКО молодой человек от 14 лет может защитить свой проект, либо заочно, то есть отправив, как на фонд президентских грантов, свою письменную заявку в форме электронного документа, либо принять участие на молодежном федеральном форуме, где есть конкурс Росмолодежи, там представить очно за 3 минуты свой проект, ответить на вопросы экспертов и там быть рекомендованным к получению гранта. Это второй вариант. Вот. И, конечно, вот для нас сегодняшней нашей с вами встречи этот формат самый важный, самый интересный. Потому что, вот мы говорили, да, на предыдущей встрече, что НКО, ну это, так сказать, не то чтобы высшая степень, да, уже развития какого-то гражданского лидера, активиста. В общем-то, некоммерческая организация, она имеет, ну, свои сферы задачи. Когда ты создаешь организацию, ты понимаешь, что, во-первых, это штат людей, а не просто единомышленники и команда проекта. Это ежемесячная отчетность, это ежегодный аудит с подачей отчета в Минкульт. Это твоя ответственность, да, как юридического лица. То есть вообще ты, в общем-то, должен бросить оленеводство, грубо говоря, да, и руководить этой фирмой, компанией, организацией, ежемесячно думать о том, где взять дополнительные средства для того, чтобы просто содержать как текущую организацию, а не только получать деньги на проекты. Поэтому мы понимаем, что это серьезное решение создания НКО, это определенное обременение для руководителя НКО. И нужно подходить к нему ответственно. Ответственно, конечно, но ответственно в том еще смысле, что, возможно, в некоторых
проектах это, наоборот, усугубит реализацию и только навредит ей. Вот. И в этой связи, вот как в случае с Еремеем, который рассказывал, да, о своих проектах с круговыми танцами, с молодежным лагерем, так Иван Иванович рассказал о проекте про поиск третьего колокола, да, через создание подростково-молодежных экспедиций. Да. Вот эти проекты, вот мы косвенно понимаем, что их аудитория, даже не благополучатели, да, а активные участники этих проектов – это подростки и молодежь до 30 лет, да, теперь молодежь у нас до 35 лет по федеральному закону. Поэтому косвенно мы понимаем, что эти проекты могут быть оформлены в виде заявки на грант Росмолодежи, и их могут подать физические лица, то есть ребята, участники же этих проектов. В случае с Еремеем это активисты, так сказать, и участники его родовой общины, которые помогают ему с этим лагерем. Да, это его дети, и он об этом говорил. То есть они и участники, они и благополучатели по возрасту подходят, но они, так как они уже в команде проекта, они могут и от своего имени подать заявку на получение гранта в Федеральное агентство по делам молодежи. Вот, давайте следующий слайд. Поэтому это может быть интересно, потому что, во-первых, не нужно создавать НКО, а во-вторых, не то чтобы органично, да, но это для вас личный повод и мотивация, лишний повод, вовлечь в команду проекта подростков и молодежь. И они почувствуют неформальную сопричастность к проекту, а они выступят сразу руководителем проекта, они помогут в оформлении заявки, они принесут бюджет, да, федеральный грантовый для реализации ваших проектов. И это, конечно, здорово. И потом, конечно, на примере точечных таких вот успешных историй можно и дальше развивать такой формат обеспечения грантовыми финансированием проектов в регионе. Это график прошлого года, но, в общем, он в этом году не сильно поменяется. Сейчас, как я вам сказал, объявлен конкурс нового экспертного сообщества конкурса. Все равно в марте анонсируется объявление начала заочного конкурса грантов. Это основной конкурс. Вот. Затем будет конкурс для вузов. И понятно, что в теплый сезон начнется форумная всероссийская кампания, на которую также можно подать заявку на участие как через Департамент по делам молодежи Республики Якутия и местную муниципальную власть, в каждой из которых есть представитель, да, по молодежной политике, который формирует состав участников, обеспечивая квоту для участников федеральных форумов. Но можно и самостоятельно каждому представителю там, подростков молодежи через портал АИС «Молодежь России» отправить заявку на участие в форуме и быть отобранным на этот форум и самостоятельно. Давайте следующий слайд. Да, это такая вот инфографика, тоже вам просто для какого-то вдохновения и понимания этого конкурса, чтобы понимали, что он совсем не менее масштабный, чем конкурс фонда президентских грантов. Почему? Потому что если фонд президентских грантов охватывает 13 направлений и все возрастные категории, все регионы, да, то есть там потенциальный пул заявок гораздо больше, чем пул заявок в Росмолодежь, потому что здесь и категория участников, только подростки и молодежь, и участников конкурса, так и благополучатели, это тоже подростки и молодежь. Вот, тем не менее, вы видите, какой объем финансирования, он очень внушительный, вот, и лимит финансирования каждой грантовой заявки по конкурсу, ну вот предыдущие годы, например, гранты Росмолодежи, это были суммы до 3 миллионов. Вот я обычно начинаю свой спич на встречах с того, что если бы я в свои 14 лет мог получить на свою идею, на свой какой-нибудь фестиваль, на свою тусовку молодежную 3 миллиона рублей на карточку по паспорту, вот, просто и потом отчитаться без документов, без создания юридического лица, это был бы космос, и это была бы другая жизнь. И вот я с современной молодежью, у меня не только цифровой отрыв, да, мы читали книжки, были без телефонов, потом они появились, а сейчас подростки и молодежь рождаются с телефоном. Но надо сказать, что у нас вообще разная картина мира, потому что сегодня они уже в школе получают информацию о том, что есть региональные гранты, что есть гранты Росмолодежи, и ты настолько важен как творческая единица, как инициатор изменений у себя в регионе государства, что государство тебе может доверить такую сумму на реализацию
твои идеи. По-моему, это грандиозно. И еще раз процитируем нашу коллегу, что это, правда, колоссальная поддержка, и это, правда, очень похоже на простор для мечты и для жизни, в котором мы поем в гимне Российской Федерации. Вот, давайте следующий слайд. На сегодняшний день я говорю, что это уже не 3 миллиона. В 2020 году было принято решение понизить этот лимит до 1,5 миллиона. Это было решение экспертного сообщества и руководства Росмолодежи. Оно объективное, потому что на сегодняшний день, конечно, проекты подростков и молодежи недостаточно масштабны, чтобы такие суммы просто закрывать. И, знаете, это выступало всегда лишним соблазном, типа, 3 миллиона, давайте сделаем смету тогда на 2 900. Хотя проект, в общем-то, до этого мог быть реализован совсем за меньшие средства. Ну, про миссию, да, тоже понятно. Ну, здесь написано создание условий самореализации, я об этом говорил, да, и формирование профессиональных сообществ, ну, то есть профессиональных компетенций. Вот, давайте дальше. Это тоже была статистика для того, чтобы вы были уже в теме и могли дальше эту информацию транслировать у себя в муниципальных образованиях и в своих сообществах. Ну, по количеству заявок тоже понятно, да? Просто посмотрите информационно, чтобы понимать. Давайте дальше. Времени мало, поэтому, извините, вот так вот бегло. Да, вот отдельная информация по очному форуму. Безусловно, вся эта информация есть в департаменте по молодежной политике, который следит. И сегодня нас обрадовало, что если до этого было без заявки в год, то последняя статистика – это 26 заявок победителей. Давайте дальше. 2020 год, так как был год ограничений в связи с пандемией, он породил новые форматы, да, во всех наших отраслях жизни, в том числе и в грантовом конкурсе. Форумы проходили частично, какие-то вообще онлайн, всероссийские форумы, какие-то форумы проходили в совмещенных форматах, где были и очные участники в ограниченном количестве, но и онлайн-участники подключались со всей страны через интернет. Поэтому вот появились такие вот формы полузаочные и полуочные участия, когда консультации проходили через интернет в онлайн-формате, защита происходила тоже в онлайн-формате, не нужно было выезжать на форум, но формально эта молодежь становилась участниками форума и могла получить в рамках форумной кампании дистанционно также грант. Давайте дальше. Ну, о новых возможностях, вот я до этого что сказал, они были вызваны как раз пандемией. Ну и, конечно, появилось еще большее количество методических вебинаров, методических совещаний, большее количество консультаций, и мы об этом говорили. Я об этом говорил на нашей, да, первой части нашей сегодняшней беседы, потому что онлайн стирает границы между регионами, и любой, получается, подросток, да, в рамках форумной кампании Росмолодежи мог получить консультацию эксперта из любого региона страны. И, конечно, это повышало его шансы победы в грантовом конкурсе как заочном, так и очном. Да, давайте дальше. Это ключевое постановление, да, вот, которое поменяло, да, систему. В связи с тем мы не можем говорить сегодня наверняка и, так сказать, объявлять, да, этот конкурс, но мы его прогнозируем. Давайте дальше. Да, слайд почему-то не развернулся, да, давайте следующий. В любом случае, вот мы сегодня по столпам этого, да, нужно уменьшить формат, почему-то слайд не влезает в экран. Мы сегодня какие-то столпы этого конкурса с вами проговорили, сейчас мы поговорим про критерии, и вот мы с Единым ресурсным центром еще, наверное, проговорим, что как только появится актуальная информация, то департамент не только молодежной политики разошлет ее, да, через муниципальной администрации, но и ресурсный центр будет активно распространять эту информацию и проводить консультации, и подключать консультации, в том числе федеральных экспертов из других регионов нашей страны. Мы с радостью подключимся к этой кампании. Да, все конкурсы Росмолодежи и самостоятельная регистрация на форумы Росмолодежи происходят на также интернет-портале. Это автоматизированная система «Молодежь России», которая в этом году тоже претерпела развитие и изменения. Она стала более интерактивной, более яркой, более похожей на социальную сеть. Поэтому подросткам там вообще очень комфортно. Можно зарегистрироваться на этой площадке на любое мероприятие молодежное, любого вообще региона нашей страны, в том числе
заполнить грантовую заявку можно тоже там. Поэтому всех отсылаем на этот портал и рекомендуем там зарегистрироваться. Давайте дальше. Это ключевые условия. Вы видите, что на презентации даже стоит срок давности, да, ноябрь 2020 года. Это время стратегической сессии Росмолодежи, потому что мы ждем новых документов. Но это основные вещи и новые ограничения, 1 грант в год, которого раньше не было. Давайте дальше. Ну, запреты, они похожи, да, во всех конкурсах грантовых, не будем на них останавливаться, но в общем и целом, да, пункт их ограничений, он объективный, он, наверное, вам понятен, потому что он и в республиканских есть грантовых конкурсах, и у фонда президентских грантов примерно все одно и то же. Все презентации и дополнительные методички, и вот презентацию по критериям фонда президентских грантов мы, конечно, скинем во все ваши чаты сообществ, вот, чтобы вы могли в спокойном режиме их еще раз изучить. А главное, транслировать всю информацию, которую мы сегодня вам даем, о чем мы сегодня говорим, вашим сообществам, вашей аудитории. Давайте дальше. Есть там еще один слайд по запретам. Да, пропустим это в рабочем порядке, просто потому что мало времени. Критерии оценки, как видите, они схожи с критериями фонда президентских грантов, но надо сказать, что они схожи наверняка на 99% и с критериями республиканских конкурсов. И вообще с любым конкурсом социальных проектов, потому что социальный проект обладает определенными свойствами, и, в общем-то, экспертиза любого конкурса подразумевает, что этим свойства и нужно оценить, насколько им соответствует заявка. И вот, была у нас мысль не озвучивать сегодня какие-то нулевые основные постулаты социального проектирования, то, что обычно происходит на презентациях от этой идеи к проекту. Все-таки у нас сегодня аудитория, да, вы у нас довольно продвинутые. У нас есть и организаторы крутые, и ресурсные центры, и люди, кто получал уже гранты. Поэтому, вот, говорится, да, перед тем, как ругаться, давайте определимся в терминах. Определяться времени нету, вот, но есть для тех, кто только начинает, да, свой путь социального проектировщика, кто только перекладывает свою инициативу, творческую идею в социальный проект и приступает к написанию заявки на грант, можно рекомендовать какие-то объективные, уже признанные во всей стране, на всех грантовых конкурсах страны ресурсы. И вот, Надежда Моисеевна, я попрошу переслать это сообщение тоже в чатик. Да, сейчас. Понятно, что методическая база фонда президентских грантов – это передовой источник для всех жителей, кто в теме, да, для нашей страны. Есть раздел образовательных видеокурсов у фонда президентских грантов, есть записанные вебинары, и этот комплексный курс позволяет освоить социальное проектирование, посмотрев, ну, буквально, по-моему, там 12 видеороликов. Это занимает очень мало времени. Вы сами сможете себя проверить в итоговом видеоролике, и это действительно признанное качество. Также есть раздел методической помощи на сайте Федерального агентства по делам молодежи, Росмолодежь, где размещены вебинары ведущих экспертов нашей страны по социальному проектированию, где размещены все методички по написанию проектов. И очень рекомендуют коллеги и сообщества раздел социального проектирования на портале «Доброволец России», где тоже подготовлен видеокурс. Он еще более емкий, чем видеокурс фонда президентских грантов. И вы можете даже получить сертификат, электронное прохождение вот этого онлайн-курса, посмотрев все видеоролики и пройдя тест. Вот, поэтому для тех, кто с нуля, вы потом самостоятельно основу, пожалуйста, пройдите там, куда мы вас отправили. Вот, понимаем, что и у единого ресурсного центра, конечно, есть и вебинары, и мастер-классы, безусловно, но вот я говорю о каких-то общих объективных вещах. И хотелось бы сегодня успеть остановиться вот на интересных каких-то аспектах. Если есть какие-то вопросы, Надежда Моисеевна, вы говорите, да, про что нужно сказать, о чем я еще умолчал. Вот. Почему интересно поговорить про критерии оценки? Это вот тот самый формат самостоятельной оценки вашей заявки перед подачей, о котором мы говорили до перерыва. Очень редко, когда авторы проектов вообще задумываются посмотреть на свою заявку глазами эксперта, и надо сказать, что очень редко на это хватает времени.
по статистике все равно всех грантовых конкурсов, в том числе ФПГ, половина заявок приходит в последний день срока принятия заявок, и все порталы обваливаются интернет, потому что ну, вот, к 12 Нагрузка часам большая. нагрузка очень большая. Поэтому какая там проверка глазами эксперта собственной заявки, дай бог успеть ее заполнить и еще подписать согласие на обработку и все прочее. Вот, но вообще очень эффективная история. Я говорил, что я сам стал эффективнее писать заявки на собственные проекты, когда я увидел проектные заявки глазами эксперта. И очень полезно, я всегда тоже советую, еще раз об этом скажу, методичку не только скачивать конструктор проектов, но и методичку эксперта по оценке этих проектов, потому что ты смотришь, видишь очень четкие критерии оценки и действительно можешь увидеть свои слабые, сильные места и нарушения проектной логики, конечно, потому что в противном случае кажется, что это кто-то где-то оценивает на свой взгляд, вкус и опыт. На самом деле это абсолютно не так. Вот, поэтому поговорим про все критерии. В общем-то, это и есть основные качества вашего проекта, описанные в проектной заявке. Актуальность и социальная значимость проекта. Понятно, что теорию вы посмотрите в видеокурсах, да, и у вас есть собственный опыт. Но в каждом критерии есть какие-то, да, лайфхаки, какие-то мульки, какие-то изюмы, да, которые хочется проговорить. Понятно, что у каждого есть собственный, да, взгляд на ту проблему, которую он собирается решать своим проектом. И эксперту, и грантодателю интересно узнать не то, чтобы ваше мнение, да, как вы относитесь к этой проблеме. Эксперту нужно очень формально, очень сухо, это его задача. Просто убедиться, что вы действительно решаете там не свою собственную проблему, не выдуманную проблему, не надуманную, а действительно социальную проблему. Социальная проблема – это про что? Это острая проблема, которая касается ограниченного количества людей, которые зависят, страдают, их качество жизни понижается у всех представителей заявленной целевой группы от той проблемы, которую вы описываете. И здесь очень важна вот эта вот точность и логика. Мы часто говорим, что вот там 10 критериев, да, разделов заявки еще больше. И кажется, что вот я в одном разделе, ну, дам слабину, напишу абзац текста, ну, недостаточно конкретно своими словами, и здесь у меня будет маленький балл, но зато в других ведь у меня и сайты, и презентации, и картинки, рекомендации, и вот там вот я вылезу по баллу. На самом деле система оценки проектных заявок, она вот система взвешенных критериев. Поэтому если есть какая вот слабая позиция в одном разделе, то от этого пострадают практически все критерии, то есть все разделы заявки. Если я недостаточно точно и подробно описал целевую аудиторию, а у нее очень много свойств и качеств, это и возраст, и социальный статус, и положение, и материальное обеспечение, и место жительства, и уровень образования. Это все эти характеристики можно указать в целевой аудитории. Так вот, если я недостаточно конкретно описал целевую аудиторию, то и проблему я могу написать достаточно общо и широко. Или я напишу узкую проблему, а аудитория была заявлена широкая. Население целой республики вдруг, или целого улуса, а проблема только моей родовой общины, то, соответственно, уже логика нарушится и к аудитории. Дальше вы дойдете до качественных, количественных показателей, и вы их опишете, исходя из той аудитории, с которой вы реально работали. Например, опять-таки, это будет ваша родовая община. А выше в аудитории вы указали население всего улуса, всего муниципалитета. И я уже понимаю, что пострадает и раздел качественных, количественных характеристик. Вот, потому что, еще раз, проект – это одна история, она про жизнь и про людей. Проектная заявка – это заявка на финансирование. И вы, так сказать, предъявляете интерес к федеральному бюджету. И вам федеральный бюджет эксперты должны рекомендовать, доверить. И, в общем, мы понимаем, что грант – это безотзывная финансовая помощь. И мы на сегодняшний день понимаем, что она достаточно бесконтрольная помощь, потому что на ваши мероприятия проекта не выезжают эксперты, не выезжают представители фонда президентских грантов, не контролируют, не проверяют. От вас всего-то просят отчет по итогам реализации проекта и
по статистике, по опыту видно, что отзывов грантов, но это единичные случаи. Серьезные замечания и претензии – это тоже какие-то единичные случаи вопиющих нарушений. Да? Вот. Поэтому вот у многих есть непонимание и нежелание писать эти заявки, потому что ну зачем так муторно, почему так скрупулезно, зачем столько требуют страниц, когда вот идея есть, и она понятна, я это делаю 100-500 лет. Почему на 100-501 меня просят это так точно писать? Просто потому что, во-первых, вы претендуете на денежную сумму из федерального бюджета, это первый постулат ответственности. Во-вторых, эта сумма возвратная, да, однократно вам ее дают, и, в общем-то говоря, нельзя так говорить, но о вас условно забывают, пока вы реализуете свой проект, до того момента, пока вы пришлете свой отчет. Надо понимать еще раз, что ваш проект оценивают эксперты из других регионов в избежании коррупции. Поэтому они не знают ни специфику региона, ни уникальность, ни технические сложности и отдаленность, ни уровень образования целевой аудитории. Они, в общем, про вас вообще могут первый раз услышать, встретившись с вашей заявкой при экспертизе. Поэтому, конечно, эксперт может полениться, изучить ваш регион, посмотреть в Гугле, какие особенности, зайти на сайт переписи населения, посмотреть, сколько у вас людей и какого характера каждая категория у вас там присутствует. Поэтому мы и просим вас писать это в своей заявке максимально скрупулезно, подробно, стерильно, точно. Просто чтобы эксперта не возникало необходимости лишний раз что-то проверять, дополнительно искать, смотреть самому. Почему? Потому что он может просто полениться тратить на это время, потому что это его инициатива, а не требования. И в этой связи вы получите низкий балл по своей заявке. Поэтому дело не в том, что нужно писать большие заявки на 100 страниц, а просто информация в них должна быть максимальная, объективная, точная. И дальше как раз чем же можно точность информации подтвердить. Потому что для эксперта ваше мнение и ваша позиция, она остается вашей субъективной информацией. А эксперт должен гарантировать, что проект действительно объективно востребован, объективно нужен заявленной целевой аудитории. Как говорят эксперты, что не нужно причинять добро. Да? Вот из заявки должно быть понятно, что аудитории, которой мы помогаем, это действительно нужно. И есть в этом смысле обратная связь, и это можно подтвердить и проверить. Как? Первая история – любые социологические, аналитические исследования, информация. Притом не обязательно официальная. Это может быть некоммерческих организаций исследований, это может быть исследование ресурсного центра. Вы сами можете провести замечательные, не репрезентативные выборочные исследования, да, а абсолютно конкретные и фактически поголовные. Если ваша аудитория – это, не знаю, 100 человек родового поселения, или ваша аудитория – это 500 тысяч человек муниципального образования, вы вообще можете опросить каждого. Как? Это может быть просто интервью, это может быть небольшой тест, это может быть опросник. Если в вашем муниципальном образовании все-таки с интернетом хорошо, то это может быть просто опросник в социальной сети. ВКонтакте, в Фейсбуке, в группе подслушано, не знаю что, Среднеколымск. Да? Вот. И таким образом у вас будет железобетонное подтверждение, что те ваши наполеоновские планы, которые вы замышляете, на которые просите деньги, они востребованы целевой аудиторией, и вот целевая аудитория вам это сообщила, и вы можете прикрепить ссылку в своей заявке, и эксперту не нужно будет думать, когда он будет ставить баллы, что поставить по актуальности и значимости, потому что вы ему подложите решение в этой его задаче. Вы скажете, что значимо, потому что из 1000 человек 900 сказали, что это им крайне необходимо, жизненно необходимо. Кроме вас никто им с этим вопросом в решении их социальной проблемы не поможет. Значит, статистика, аналитика – это первая история. Вторая история, что вы можете подкрепить информацию высказываниями лидеров мнений, лидеров сообщества, руководством республики, руководством муниципалитета, специалистами в той отрасли, да, которой принадлежит ваш проект, потому что к таким мнениям прислушиваются, они являются объективными. Да, это представители научного сообщества, потому что если было научное исследование, то, конечно, с ним тоже спорить никто не будет. Вот. Ну и, понятно, это нормативно-правовая база, потому что одно дело, вы сами придумали, что необходимо развивать гражданские инициативы в своем УЛУСе, а другое дело,
плохо сказал. Но другое дело, если так сказал президент в послании Федеральному собранию. Если так написано в стратегии развития региона, да, которая подписана руководителем республики. Вот, поэтому вы сразу, понимаете, возрастаете в глазах любого человека, кто знакомится с вашим проектом, репутационно, потому что одно дело – это ваша инициатива, а если вы по нормативно-правовой базе оказываетесь в тренде республиканской политики, или в случае, если, так сказать, вот, например, вы перезагружаете местную библиотеку, делаете там центр добрососедства, коворкинг, что угодно. И Ольга Анатольевна сегодня говорила, что президент в послании сказал, что необходимо, чтобы интернет был во всех библиотеках, чтобы там были мультифункциональные пространства. И если вы об этом сказали в своей заявке, то каждый эксперт понимает, что вы вообще уже в федеральной повестке, что ваш проект решает федеральные задачи, да, политические. Вот. Поэтому вот не скупитесь, проведите, говорят маркетологи, такой бенчмаркетинг. Просто посмотрите, а что есть на рынке вокруг вашего проекта, а что есть вообще в стране про вашу тему, да, и вы поймете, так сказать, свое место в этой истории. Следующий критерий – опыт и компетенции команды проекта. Тоже очень многие ленятся, потому что заявка подразумевает не просто список, вот есть руководитель Алексей Матвеев, есть координатор Надежда Моисеевна, есть этот, он подразумевает указать опыт, образование каждого члена команды, и каждая такая муторная работа, это надо узнать, заполнить, написать, целая история. Но опять-таки глазами эксперта, если в команде есть только руководитель, и пускай у него есть регалии, звания, опыт, но календарный план мероприятия подразумевает мероприятие, где должна быть психологическая помощь, значит, нужен квалифицированный психолог. Если основным методом, да, которым решается социальная проблема, является там повышение юридической грамотности населения, то не обойтись здесь без юриста. Да? Вот. Если есть вопросы, которые требуют юридического сопровождения авторских прав, то без такого юриста не обойтись. И таких вопросов очень много. И если проект требует наличия узкоквалифицированных специалистов, без которых невозможно проект реализовать и достичь указанных количественных качественных характеристик, а таких людей в команде нет, то эксперт, опять-таки, просто по критериям оценки, по методичке, он не может вам поставить хороший балл, даже если вы, как руководитель проекта, там расписаны от и до, и у вас очень классная была биография. Вот, поэтому вот очень сухая потребность, очень сухая, понятная, формальная необходимость, почему нужно писать и почему нужно указывать образование и опыт, чтобы понимать, что все указанные вами мероприятия будут исполнены на высшем уровне, потому что есть люди, которые гарантируют своим опытом и образованием качество реализации. Следующая история про собственный вклад и дополнительные ресурсы проекта. До обеда мы тоже говорили, да, что если вход в ресурсный центр «Здрасте, хочу грант, помогите создать НКО и напишите за меня заявку», то есть ощущение, что люди пришли зарабатывать деньги. Да? Мы говорили, что проектный подход, он повсеместный. Сегодня есть проекты в культуре, национальные проекты, проекты в образовании. Проектный подход, он везде. Бизнес-проекты, да, ведь у нас бизнес тоже сегодня развивается на основе бизнес-планов, а это тоже проект. Проект ведь это всего лишь формат подачи, да, информации и, в общем-то, формат выстраивания нашей деятельности. Он подразумевает, что мы не бесконечно работаем во имя какой-то цели, а мы себя ограничиваем по времени, по ресурсам, по количеству аудитории, для того, чтобы уже сегодня только на основании прописанной на бумаге заявки мы могли сказать, что ровно через год, если у вас указано через год, ровно теми мероприятиями, которые у вас указаны, ровно с теми специалистами, и их хватает, которых вы указали, будут достигнуты именно те количественные и качественные результаты, которые указаны у вас в бумажной заявке. Вот почему еще она такая жирная, такая скрупулезная, почему к ней так много требований. Потому что это, знаете, такой своеобразный форсайт. Мы встретились как эксперты с вашей заявкой и должны сегодня быть уверены в том, что через год будет все ровно так, как написано в вашей заявке в результатах. А это может впечатление создаться, да, на основе заявки только тогда, когда из раздела в раздел все очень логично, что все вытекает друг из друга, и нигде нету каких-то формальных слов ваших личных.
Вот почему такое большое внимание этой заявке. Потому что фактически вот эта точка входа и выхода, больше вас не контролируют, не следят за вами и не спрашивают. Вот. И да, вот про собственный вклад мы говорили, что идеальное, так сказать, рождение, да, проекта, когда вот у меня родилась идея, когда я увидел, что рядом со мной есть люди, которым можно помочь, которые живут со мной на моей территории. А дальше я сам своими ресурсами предпринимаю какие-то действия. Дальше мой ближний круг подключается, соратники, соседи, увидела администрация. И потом я понимаю, что есть вещи, которые никаким другим образом, кроме как за деньги, это товары и услуги, не приобрести. А ведь это бы помогло моему проекту более масштабно, более эффективно решить поставленные задачи по решению социальной проблемы. Вот если вот эта стратегия прослеживается, а она прослеживается элементарно, когда все написано на бумаге. Когда мы с вами говорим, презентуя проект, как-то все улетучивается. Когда написан проект на бумаге, то здесь логика, ну вот прям вы сами, прочитав свой проект свежим взглядом с утра, увидите, где у вас есть какие пробелы. Вот, это будет видно из партнеров, насколько вы скрупулезно проработали на всех уровнях. Это будет видно по наличию писем поддержки, какую конкретно поддержку вам кто будет оказывать. Вот, поэтому тоже не относитесь формально к этому пункту. Следующая история – реалистичность бюджета проекта. Нам всем кажется, что очень просто написать смету, потому что есть позиции, понятно, сколько они стоят и так далее. Но это кажется нам, когда мы пишем проект, когда мы его придумали, когда мы им занимаемся месяц, год, 5-10 лет. Вообразите, что эксперт из другого региона, другой профессии, другой отрасли, который просто в теме социального проектирования и гуру социального проектирования, вот он увидит вашу заявку. У него в регионе абсолютно другая ценовая политика. Там транспортная история, абсолютно инфраструктура другая. У вас она другая, да? История с интернетом, все другое. Цены другие, да? В ваших отдаленных поселениях там наценки только 70% на товары первой необходимости, все другое. Арендные ставки абсолютно другие. Аренда помещения для проведения мероприятий в Москве и в Якутске — это совсем разные цены, в Ленинградской области третьи. Поэтому нужно писать комментарии развернутые к вашей смете. Поэтому будет круто, если вы приложите коммерческие предложения, мониторинг цен. Почему? Потому что если этих комментариев, предложений нет, то эксперту как поставить вам балл? Он должен удостовериться, это, так сказать, честные цены или они надуманные, или просто они объективные или нет. Ему нужно оценить, у него простая задача, вот лежит методичка. Тогда он должен залезать в интернет, выходить на, не знаю, департамент экономической политики, проверять, смотреть среднерыночные по аренде. То есть проводить огромную работу. Но в ваших интересах, чтобы ваша заявка победила, чтобы этот эксперт поставил вам высший балл. Поэтому подложите ему заранее эту информацию, прикрепите лишний мониторинг, лишнюю КПшку к вашей заявке. Вы просто снимете лишнюю нагрузку с эксперта, и ему будет сложнее недооценить вашу проектную заявку. Перспектива развития, потенциал проекта. Есть такое понимание, как сказала коллега, колоссальная поддержка социального проектирования в стране, и появился такой даже термин грантоеды, люди, которые когда-то изобрели ноу-хау и решают социальную проблему, которая носит такой фатальный характер. Ну вот как с вашими отдаленными, неукомплектованными школами, поселениями, да, где вот в силу природных обстоятельств, ну вот она не может решиться совсем. Она требует все-таки постоянного какого-то социального контроля, патроната, наблюдения, да, помощи. Вот, и они из года в год получают гранты. Но все-таки подразумевают грантодатели, что однажды, поддержав ваш социальный стартап, в дальнейшем вы привлечете бизнес-структуры к финансированию своих проектов, вы подключите местный бюджет. Много примеров в стране, когда услуга, которую оказывали некоммерческие организации, настолько эффективно закрывала социальные острые вопросы, что становилась по итогам реализации проекта муниципальной или государственной услугой. Вот. Поэтому многие пишут в перспективах развития проекта формальные вещи, что в следующем году мы обязательно расширим, углубим, возьмем большую территорию, большее количество людей. Это и так понятно и вам, и коллегам, и экспертам. И вот все-таки есть конструктивные вещи, как мы будем дальше развивать проект.
кому мы его презентуем, если сейчас на деньги гранты хорошо реализуем, кого мы в будущем, да, привлечем. Может быть, есть вообще уже договоренность, да, с бизнес-структурами, что реализуйте, коллеги, пилот. Если пилот будет крутой, то на следующий год мы вам дадим собственные деньги как грант и будем вас поддерживать. Вот, поэтому здесь хочется тоже видеть конкретные механики, о том, что вы об этом пункте подумали. Следующая история, реализуемость проекта. Это вопрос тоже объективности информации, которую вы, как автор проекта, указываете в заявке. Нужно подкреплять, заземлять все ваши персональные слова. Эксперту хочется не ваше личное мнение, не вашу информацию, которой вы владеете, получить, а объективную информацию, которую вы нашли, запросили, подготовили, опросили и все прочее. Поэтому, если вы, например, указали территорию реализации проекта, ну не знаю, там, Республика Саха, вся, то в аудитории проекта вы должны указать количество всех жителей названной категории людей. То есть, если, грубо говоря, многие так пишут, я реализую проект для молодежи Якутии. И эксперт что для себя делает, какой вывод? Что аудитория вашего проекта – это жители, молодежь 14-35 лет, которые проживают на территории республики. Эксперт откроет сайт переписи населения, сделает выборку, увидит, что таких людей, ну, я не знаю, там несколько сот тысяч. Вот. А вы проживаете в отдаленном арктическом улусе, и доступа к интернету у вас нету, и мероприятия, которые вы описали по своему масштабу, смогут вовлечь, ну, там, 100 человек. То, безусловно, эксперт понимает, что вы не сможете заявленную аудиторию на заявленной географии проекта никак охватить, а значит, указанную социальную проблему, вспоминаем начало моего выступления, социальная проблема касается каждого представителя заявленной целевой группы. От нее страдают все жители 14-35, как будто всей республики. Вы не сможете сделать их жизнь лучше, потому что вы не то, что на них не повлияете, не вовлечете в мероприятие, они о вас даже не узнают, да, в силу вот такой тоже информационной ограниченности и барьера. Поэтому, когда вы формулируете все, так сказать, разделы заявки, они должны быть объективными, точными, выверенными. Вот. И когда это сделано вот именно так объективно, то в таком случае из заявки будет понятно, что проект будет реализован в тех количествах и качествах, которые вы указываете. Если что-то где-то указано между строк не очень точно, формально, то, безусловно, о реалистичности, реализуемости проекта здесь очень сложно говорить. Планируемые расходы на реализацию проекта для достижения ожидаемых результатов. Многие воспринимают этот пункт как то, что грантодателю жалко денег, поэтому вот, да, здесь будут смотреть, немного ли я прошу. Вопрос не про много и не про мало, а вот как раз опять про ту пирамиду построения вообще ресурсов. Потому что не единственный ресурс для реализации проекта – деньги, бюджет. Есть партнеры. Партнеры могут информационно помочь, административно, экспертно, консультационно, инфраструктурно, дать помещение, дать технику, дать связи, собрать, организовать, информационно про вас написать, в соцсетях осветить. То есть на самом деле самые крутые социальные проекты, они благодаря своей крутой социальной значимости, острой, понятной всем с полуслова, они такое количество социальных партнеров вокруг себя сближают, что там вообще до бюджета часто не доходит. Потому что мы сгрудились кучей, потому что понимаем, что мы делаем нужное, доброе дело не кому-то, а вот нашим близким и себе. Поэтому мы вписываемся и все вместе решаем эту социальную проблему. А дальше вдруг государство решило поощрить и помочь колоссальным бюджетом, да, и мы понимаем, что теперь мы можем быть еще эффективны. Мы поможем большему количеству людей, мы свой опыт масштабируем до масштабов муниципалитета, республики, вообще всей страны или федерального округа. Вот такая должна быть логика. И именно об этом вот этот критерий оценки вашей заявки. На самом деле иногда в смете слишком мало запрашивают сумму денежную автор проекта, и поэтому тоже возникает маленький балл по этому критерию. Потому что как эксперт оценивает данный критерий?
у вас есть социальная проблема, у вас родилась идея, как повлиять на эту социальную проблему. Решить, снять остроту, обратить внимание, что угодно, повлиять. Дальше вы выстроили себе задачу, что нужно для этого сделать, чтобы цель была достигнута. Вы прописали мероприятия под каждую задачу, как вы эту задачу будете решать. И у каждого мероприятия есть свои ресурсы. И вы их как начали искать? Я, мои друзья, моя семья, мои коллеги, мои соседи, мое муниципальное образование. А потом у вас есть какие-то позиции под каждым мероприятием, которые вы не закрыли партнерами. Ну, нету их, не нашлось. Вот. И вы понимаете, что без денег эти товары и услуги не закрыть. И вы эти позиции выносите в смету. А все остальное, что закрывают партнеры, вы выносите в софинансирование. Это позиции, которые вам удалось своими ресурсами и ресурсами партнеров закрыть. Вот. Так вот, бывает, что позиций, которые не закрыты партнерами, больше, чем позиции, которые указаны в смете. И у эксперта возникает вопрос, а как же вы реализуете эти мероприятия, если у вас нет партнеров, которые вам помогут закрыть вопросы, и вы не указали это в смете? Получается, что эти мероприятия будут страдать, они будут недостаточно эффективны, и вообще непонятно, а как вы их проведете. Идем выше. Значит, задачи не будут решены, раз мероприятия хромают, вы на них денег не попросили. Значит, не решив задачи, вы не достигнете цели и не сможете повлиять на социальную проблему, и не сможете помочь своей социальной группе людей, своей аудитории. Поэтому оказывается, что это очень важно, точно, скрупулезно писать смету. Вот. И теперь, надеюсь, вы понимаете, что и этот критерий неформальный. И если вы почитаете, как эксперт должен его оценивать, вы поймете, что это немного мало денег на какой-то скрупулезный взгляд эксперта. Если вы аргументируете, почему нужно 600 тысяч, чтобы 10 человек всего приехало в Якутск и обратно уехали в свой вуз, то любой эксперт признает эту информацию и поставит вам достойный балл. Это не про много и мало. Масштаб реализации проекта – это тоже на самом деле про объективность информации в разделах, потому что если, возвращаясь к примеру в целях экономии времени, вы фактически проводите мероприятие для родовой общины в 100 человек, но указали аудиторию муниципального образования в десятки раз больше или республики в сотни раз больше, вот, то понятно, что заявленный масштаб ого-го, молодежь всей Якутии, вот, проблема патриотизм привлечь молодежи всей Якутии, а мероприятие провожу для родственников своей родовой общине. Понятно, что вы вот этими маленькими мероприятиями таких больших целей не достигнете. Ну и наоборот бывает, да, что вы мероприятиями охватываете ого-го, аудиторию большую. Например, тот же самый онлайн и интернет позволяет нам охватить хоть всю страну, правильно, сегодня? Вот. И аудитория заявлена, наоборот, узкая. Ну, например, мы решаем проблему арктических муниципальных образований и их молодежи, молодых жителей. И у них есть действительно общая проблема. Они все ограничены в доступе к досугу, в доступе к культурным продуктам, в доступе к образованию, в доступе к коммуникации, потому что классы недоукомплектованы и полноценных больших тусовок там нету. Там много проблем. И они действительно во всей арктической зоне муниципальных образований будут общие. И мы можем сказать, что это социальная проблема, и это социальная категория людей. Вот. А дальше, обозначив проблему вот этой вот группы людей, вы начинаете делать мероприятия, которые решают проблемы более широкие. Что вообще Якутия в целом настолько далека, как вы говорите, от большой земли, что наследие там всей Российской Федерации в сфере культуры не очень-то знает, потому что до Эрмитажа не доехать, и Московский исторический музей тоже далеко. И начинаете оккультуривать, да, общими федеральными ценностями жителей всей Якутии. Но вот этой узкой молодежи, у которой была проблема узкая и конкретная, вы тоже такими широкими мероприятиями не сможете оказать конкретное влияние и конкретно их проблему решить, и конкретные показатели по итогу реализации проекта выявить. Вот. Поэтому вот масштаб – это тоже не всегда про то, что вы делаете мало, а указали аудитории проблему ого-го большую. Это опять про логику социального проекта.
Для чего? Еще раз, вот так скрупулезно и логически мы все выстраиваем. Потому что на нулевом этапе вы еще ничего не делаете. Вы только написали на бумаге, получили максимум писем. Грантодатель вам еще не дал никаких средств. Но только исходя из этого документа заявки, мы должны быть на 99% уверены, что все будет ровно так, как написано. И, соответственно, масштабы тоже мы должны оценивать только исходя из заявки. Поэтому важно, чтобы логика следовала от раздела к разделу. Это залог максимальной эффективности вашей деятельности, а мы должны быть в этом просто уверены. Следующая позиция – это информационная открытость проекта. Казалось бы, тоже формальная история, и мы знаем, что многие проектировщики, НКОшки, делают нарочно. Вот нам надо для ФПГ участвовать в конкурсе, поэтому придется делать сайт. На самом деле нужно понимать, и тренд следующего года вашего единого центра – это поворот развития деятельности к молодежи, подросткам, к молодому поколению, что просто современный цифровой язык коммуникации, он просто невозможен без сайта. Вот. И любой эксперт, даже если не было бы критерия про сайт, он в любом случае, чтобы оценить репутацию вашей организации, скажет: окей, Google, некоммерческая организация такая-то, Якутия, и посмотрит, какой цифровой след вы оставили о себе. Почему это так важно? Потому что никакого другого следа сегодня актуального для российских экспертов вы оставить не можете. Потому что, еще раз, эксперты – это жители других регионов, и звонить в местный департамент и спрашивать: а вот у вас есть такая там в маленьком улусе организация, как они у вас там, хороши, плохи, участвуют, не участвуют, есть вообще такие или нет? Не буду, да? Естественно, есть интернет и такие унифицированные формы получения информации. Поэтому, опять-таки, чтобы помочь эксперту не сделать ошибку и недооценить ваш проект, вы ему просто подложите решение для данного критерия. Но требует критерий сайт с отчетом, с новостями, открытые соцсети, в которых будут живые люди, подписчики. Продемонстрируйте, что это все у вас есть. Вы формально поможете ему не думать и не анализировать данные критерии. Но, в общем, надо понимать, что без этого сегодня эффективно работать просто невозможно. И добавлю, да, Да. как раз таки на следующей неделе у нас состоится один из заключительных, так скажем, вебинаров по подготовке заявок на фонд президентских грантов. И именно для вас, именно для информационной открытости для наших НКО была создана интерактивная карта гражданских инициатив, куда можно самостоятельно заявить не только о своих проектах, но и заявить о своих новостях, фотографии. И те интересные проекты, события, которые у нас появятся, новости на нашем сайте интерактивной карте, как раз таки они будут автоматически транслированы, будут выбирать журналисты, корреспонденты для своих источников. Это очень хороший, как говорится, ресурс. Поэтому мы подробно об этом вместе с Леонидом Савиным, нашим экспертом, который курирует интерактивную карту, мы поговорим на следующей неделе. Да, видите, это будет еще одна такая бесплатная рабочая сила в продвижении ваших проектов, ваших инициатив, привлечения к вам бюджета. И таких примеров, так как мы ездим по стране и видим, что происходит, тоже много. Бывают случаи, например, вот из последних, что одна из веток «Газпрома», например, в Петербурге, обладая фондом грантовой поддержки некоммерческих инициатив, она широко о себе не объявляла и федеральных конкурсов не проводила вот так вот в интернете громко. Они просто выходили в интернет и просто мониторили какие-то тематические сайты, форумы и смотрели, а что в регионе крутого происходит в секторе и кого бы им хотелось по своей внутренней политике поддержать. И, наткнувшись на хороший проект, они зашли просто в их группу в социальной сети, увидели, что все по-настоящему. Отзывы живые, люди живые, новости крутые, люди лайкают, пишут. И просто обратились к ним с предложением: а не хотите, чтобы мы вам помогли? И передали вам имущество, оказали финансовую поддержку. То есть на самом деле и такое бывает. И это привлечет к вам потенциальных партнеров, потенциальных спонсоров. Да. Вот. И о вас благодаря этой информации на сайте кто-нибудь напишет обязательно, упомянет, куда-то пригласит. Поэтому тоже не нужно к этому относиться формально. Да. Все критерии фонда президентских грантов и Росмолодежи, и всех конкурсов, они вас, с одной стороны, вынуждают делать сайты и все прочее, но с другой стороны, это все на самом деле направлено на абсолютное повышение качества просто деятельности реальных проектов, а уже не заявок. Вот. Ну и последняя история – это результативность проекта.
результативность у нас делится, да, на качественные критерии, на количественные. Количественные можно посчитать. Вот, опять-таки, сегодня руководитель департамента вспоминал, да, 80-е, 90-е, когда раньше писали все письма «помогите для проекта», вот, и в этот период родилось очень много формулировок всяких крутых целей, задач и результатов, что мы спасем страну, повысим патриотизм, разовьем культуру, вот, и профилактируем всех от негативных явлений. Ну, вот такие популистские, да, формулировки. И они тоже до сих пор в проектных заявках кочуют из года в год очень активно. Результаты проекта – это тоже раздел заявки, и вспоминаем про проектную логику. Он логически вытекает из всех предыдущих разделов. Количественные показатели – это реальные участники мероприятий проекта, которые указаны в календарном плане, и их можно посчитать. И дальше будет очень хорошо, если в результатах проекта вы в скобочках укажете, а какими методами, технологиями их можно посчитать. Была регистрация, но все-таки федеральный бюджет, региональный бюджет – это все-таки, да, реальные деньги, и будет очень хорошо, если грантооператор будет понимать, что вы отдаете себе отчет, берете на себя ответственность и предлагаете какие-то формы мониторинга этих результатов. Может быть, вы сможете провести опять глубинное интервью, анкетирование на входе и на выходе, посчитать видео, фотофиксацию сделать. Вот. И если это онлайн-форматы, то у вас будет перечень онлайн-участников с регистрацией. Ну, в общем, сами подумайте о том, как эти результаты можно подкрепить. И качественные результаты – это тоже не популистские какие-то формы. Да? У проекта есть цель, у цели есть задача. Каждая задача, она вроде бы без конкретных цифровых показателей, но ведь это конкретный вектор действий. Организовать, создать, сформировать, создать условия. Да? И качественные показатели, они, в общем-то, могут выстраиваться в том числе и из задач, что вы создали условия для реализации тех или иных инициатив, создали условия в данной территории, для данной аудитории, для развития институтов гражданского общества и так далее. То есть этот заключительный критерий, он тоже вытекает из всех вышеназванных. Он связан с мероприятиями, связан с задачами, он связан с целью проекта. И очень дурно выглядит проектная заявка, где качественные результаты написаны своими словами, грубо говоря, от балды, какие-то такие популистские общие. Да? Опять-таки есть ощущение, что автор проекта недостаточно отдает себе отчет, что его проект реализуется не просто как ружье на стене, чтобы выстрелить, что это праздник для праздника, фестиваль, чтобы провести фестиваль, издать книгу, чтобы издать книгу. Все-таки мы реализуем социальную проблему. И главный результат нашего проекта – это социальный эффект снижения остроты, улучшения жизни людей. Да? То есть проблема должна преобразоваться в менее острую, как минимум. И это не что-то эфемерное, это абсолютно реальные вещи, которые и жители будут ощущать, и вам будет тепло, отрадно на душе, что это реальный вклад, вы увидите из своего окна ежедневно. И правительство будет понимать, что поддерживают не ваш личный творческий потенциал, нужно всегда еще понимать такой психогенотип чиновника, да? А будут понимать, что вы решаете острые социальные проблемы, а решение острых социальных проблем – это, в общем-то, и повестка деятельности органов власти. И тогда у вас будет партнерство. И подытожив, да, вот сегодняшнюю нашу с вами беседу, надо сказать, что когда вы представляете свой проект грантодателю, зачастую это органы власти, это бюджетные организации, но иногда и бизнес, воспринимайте все равно эту продажу проекта, эту сделку все-таки как партнерство. Вы предлагаете государству в случае конкурсов ИПК или Росмолодежи партнерство в решении социальных проблем. И это задача общая, не только ваша личная, но и государства. Просто в данном случае вы становитесь агентом коммуникации, человеком на месте, который может это более эффективно решить, и государство, конечно, в этом заинтересовано.
не нужно думать, что никто не заинтересован, и вы вот там прям торгуетесь и выбиваете что-то для себя любимого. Нет, это партнерская история, где, в общем-то, заинтересованность в вашем проекте, если он грамотно изложен, ну, фактически 50 на 50. И еще неизвестно, кто кому больше нужен в этой сделке. Вот, времени, к сожалению, у нас сегодня ограничено, времени немного. По-моему, там не осталось больше информативных каких-то серьезных слайдов, можно их пролистать, но мне кажется, что больше... Очень много вопросов у нас да? поступило, нет, поступило вопросов именно по вашим контактам, прямо хотят с вами связаться, но мы как раз-таки получили во время нашего вебинара ваши ссылки на соцсети. Я кинул, на самом деле, соцсети. ссылки в соцсетях, мы во всех есть в социальных сетях, можно писать смело. Я это даю смело не потому, что можно продавать эти услуги, потому что на самом деле каждый раз, делясь этими контактами, потом видно, что пишут и единицы. Да. Вот. И посмотрим, мы отправили в чате ссылку на соцсети Алексея, Facebook, Instagram и ВКонтакте. Мы это отправили. Да, но мы с коллегами сегодня, завтра общаемся и будем рады, если вы захотите выйти в прямой эфир и пообщаться, то с радостью пообщаемся, пока я в Якутии. Вот, и есть два очень ценных слайда. Все презентации кинем в чатик, и дополнительные материалы обязательно тоже. И появился у Росмолодежи в прошлом году пандемию. Какое счастье, что оно случилось, прости Господи, при всех потерях. Два телеграм-канала. Один телеграм-канал во всех, так сказать, трендах социального проектирования Росмолодежи. Это основной канал, это предыдущий, да, по-моему, слайд. Все, да, все о грантах Росмолодежи. Можно прямо навести камерой телефона, если у вас смартфон, да, на QR-код и подписаться в телеге, да, на этот канал. Это пишут, канал ведут прямо сотрудники грантового отдела Росмолодежи. И информация очень прикладная, очень конкретная, вы ничего не пропустите, и вы сможете узнавать о крутых методических мероприятиях, встречах, онлайн-консультациях, вебинарах вот прямо из первых уст. И второй канал – это канал как раз отдела отчетности, а было много вопросов по отчетности, где как раз специалисты, которые ведут отчетность по грантам Росмолодежи, рассказывают о лайфхаках, о типичных ошибках, о консультациях, напоминают о себе. И, в общем, все это в интерактивной форме. И самое крутое, что мы привлекаем молодежь в эту вообще, деятельность, в эту нашу отрасль инициативных граждан, мы понимаем, что чисто интуитивно, понятийно, если эту информацию молодежи будут доносить взрослые люди, в смысле там 30, в смысле 40, 50, 60, то просто из-за разницы цифровой, этической, культурной поколений, она современным поколением Z не будет воспринята так точно, эффективно, да, и усвоена круто, как если бы они эту информацию не получили по принципу равный от сверстников, от ровесников. Так вот, в Росмолодежи работает молодежь, там очень молодые специалисты, и все они доносят тем языком, который аудитория видит, слышит и усваивает. Информацию доносят ту, которая им нужна, лаконично, просто тезисно. Поэтому вот очень дельный ресурс. Вперед к новым победам. Коллеги, вперед к новым победам. Да. Теперь не только, так сказать, кто у вас там, Владивосток, Архангельск, Барнаул с вами, но и Петербург частичкой моей души и сердца с вами. Мы за вас тоже радеем. И если я или мои ресурсы петербургские могут быть вам полезны, смело пишите, потому что, опять-таки, воспринимайте наше взаимодействие 50 на 50. Еще раз напомню, что наверняка Институт народов Севера университета Герцена, который находится в Санкт-Петербурге, он тоже иногда, подходя к периоду исследовательских студенческих работ, разыскивает поводы и почву, и сюжеты, и инициативы для поддержки. Потому что сегодня в сетевом взаимодействии, социальном взаимодействии все заинтересованы. И поверьте, социальное проектирование сегодня прописано в национальном проекте образования, и сегодня будут его преподавать в школах, и к 11 классу школьники будут свои проекты реализовывать. Так вот, студенты, в первую очередь якутчане, которые уехали, да, учиться куда-то в федеральные вузы, в регионы, они тоже, попав вот в эту систему образовательную,
они должны вынуждены осваивать проектирование, и они тоже в поиске идеи, да, куда свои компетенции проектные приложить. И вы можете стать для них этим ресурсом, этим огнем, да, и они станут членами вашей команды, помогут вам в написании заявки, представлении ваших интересов в региональных центрах или вообще в других регионах. Вот, поэтому давайте смотреть шире. Именно для этого мы пережили такой тяжелый, сложный период пандемии прошлого года, чтобы понять, что возможности сегодняшние в интернет-коммуникации ничем не ограничены. Абсолютно. Буду очень рад быть вам полезным. Спасибо большое. Да. Давайте поблагодарим Алексея за столь короткое время, нам детально все рассказал. И как мы поняли, что действительно здесь главным принципом является логичность. Все как пазл собирается. И на каждом вебинаре мы все говорим о том, что все друг с другом взаимосвязано. Самое главное, внимательно, скрупулезно, а может быть даже педантично отнестись к заполнению заявки, и вы обязательно дойдете, как говорится, да, если звезды сойдутся, если ваш проект друг с другом, как говорится, сдружится, логически будет взаимосвязан, он обязательно, как говорится, дойдет до победы. Вот, мы буквально на часик отключаемся, уже идем, как говорится, не на маленький перерыв, а на часовой перерыв, обед. Надо обязательно пропитаться, потому что мы живем в суровых условиях. Вот, у всех, конечно, есть личные дела. Мы надеемся с вами встретиться на ярмарке проектов. Но смотрите, на ярмарке проектов вы можете быть в качестве зрителя, вы можете в качестве активного участника задавать вопросы, может быть, предложить какие-то свои ресурсы. Вы тут же можете найти и партнера. Поэтому я приглашаю всех вас, потому что и еще Алексей будет на нашей ярмарке экспертом выступать, поэтому давайте мы с вами еще встретимся на ярмарке проектов и просто с пользой проведем этот день. Да, это очень толково, потому что про ярмарки эти тоже есть всякие клише, что там будут разбирать проекты вот тех вот 7 участников, а нам-то что, мы будем пассивные слушатели. На самом деле, все равно, разбирая какие-то конкретные, ну сказать, слабые стороны, или находя какие-то ноу-хау в конкретной заявке конкретного человека, мы все равно переходим на какие-то общие вещи, которые касаются в принципе проектирования, вот, и вы можете для себя найти какие-то ресурсы, партнеров, идеи. Это всегда, ну, вот, это вот та самая коллаборация, сетевое взаимодействие, вот, и партнерство, да, о котором мы все говорим. Так и сформируется сообщество, тусовка, которая будет помогать и кормить друг друга. Ну вот, а про ваш суровый климат, надо сказать, что приехав в Якутию, я вот думал вчера даже купить солнцезащитные очки, потому что при том, что так холодно, такое солнце и так бьет в окно, это просто какой-то рай на самом деле, потому что, ну вот, у вас очень холодно, ну так солнечно, а в Петербурге, ну там в прошлом году было 3 солнечных дня за весь год. И, казалось бы, у нас тоже есть такое лето среднеконтинентальное, но при этом случается день, когда ясное солнце, и по новостям все говорят, боже, сегодня первый день, когда в году в Петербурге светит ясное солнце. Вот, поэтому все мы по-своему живем в суровых климатах, вот, и у каждого просто есть своя уникальная исходная стартовая позиция, предлагаемые обстоятельства. И везде есть проблемы, но проблемы – это вызовы, а вызовы – это точки роста. Поэтому давайте помогать друг другу и расти все вместе на благо в целом нашей страны. Спасибо еще раз. Да, спасибо. И встречаемся ровно через час. По этой же единой ссылке мы подключаемся на ярмарку.